Бачите, uh, автоспецсервіс. Вже назва промовляє сама за себе. Uh, підприємство з, на... з видіскує ну, астрал. Вам погано, Але там назва астрал. Uh, комерційний банк. Ну, це саме той приклад, коли реклама виглядає ну, неухайно. Uh, це я також фотографувала uh, в центрі Німеччини. Зразу хочу відмітити, це не реклама, це вивіск. Вивіска. <рес> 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 так, да, ми сьогодні будемо говорити і про наружну рекламу, і про вивіски. Ну, мені як поживачу не дуже зрозуміло, чим займається і що це за назва HDI. Ретро-бар, бачите, яка вивізка, і назва ми відкрилися. Запрошення. І от вулиця Шевченко, замість Шевченка, також така прикра помилка. Ну і гетьмана Полуботка, це вже бачили, вже було на сайті «Високий вал» така, да, на дороговказі замість, ну, замість гетьмана э, Ге. Робін Гуд, знову ж таки привертаю увагу. Замість робін ну, Худ, як воно має бути в оригіналі, робін у Капторі. Во-первых, було б, конечно, неплохо, если тут присутствував начальник управління архітектури. что есть вывеска, что есть рекл, рекл, реклама, но это регламентирует действующая законодательство. В данном случае мы сейчас просмотрели ряд сюжетов те объекты в городе, которые вы сфотографировали. Это не является реклама, это есть есть вы вывески вы, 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 вы в основном на них делали акцент да. вывески у нас э, процесс согласования проходит очень простой в основном э, в процессе э, проектируемого помещения то ли это магазин то ли это предприятие ресторанного хозяйства если э, меняется целевое назначение выводится жилье, в частности, первые этажи из жилого фонда, то в процессе э, проектирования сразу согласовывается и вывеска управлением архитектуры. Ну, у нас э, зачастую бывает, что объект сдается в аренду несколько раз, э, меняется э, специализация, направление деятельности, э, и поэтому уже арендатор, он самостоятельно э, Принимает решение относительно изменения той или иной вывески на том объекте, который он арендует. Конечно же, предпринимателю согласно действующего законодательства нужно обратиться в управление архитектуры и градостроительства в проектной организации. Ну, часто у нас этим занимаются рекламные фирмы и GoFuture, и и реклама, и, и друг, также рекламный дом 2000, ну и ряд других фирм, они изготавливают соответствующее предпроектное предложение, управление архитектуры рассматривает специалист и дает заключение, может ли располагаться там, там вывеска такого формата или не, не может. Но, как правило, я хочу опять же отметить, что это не проблема. Почему мы видим вот такую безграмотность э, в данном случае там российская, э, укра украинская или э, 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 uh -huh. иноземная домова? Да, Но э, ответственность за это все несет э, предприниматель, тот, который э, это Устанавливает, изготавливает. Если он согласовал в архитектуре, естественно, за эстетический вид несет ответственность управления архитектурой. Если в данном случае вывеска установлена без согласования с управлением архитектуры, то несет ответственность предприниматель и за это действие его нужно наказывать. Когда у нас на предприятии существует отдел рекламы, который занимается подготовкой согласовательных документов на рассмотрение исполнительного комитета, ну и также служба по контролю за благоустройством города. Если есть соответствующее обращение граждан, вас журналисты и люди не безразличные. Мы осуществляем рейды, проверяем законность размещения и вывесок, и рекламных конструкций, и принимаем по этому поводу решения соответствующие. Ну вот, например, с начала этого года у нас демонтировано 184 единицы рекламных конструкций типа баннер вот как э, и вывески на э, магазинах, которые были повешены э, незаконно в нарушении действующего законодательства. Э, и шесть крупногабаритных рекламных конструкций типа Big, Big Board. Э, в прошлом году на протяжении года у нас демонтировано 251 э, рекламная единица это малые формы по типу баннер и э, три незаконных крупногабаритных рекламных конструкций типа бигборд или ситилайт то есть работа в этом отношении нашим предприятиям ведется но опять же у нас нет системности, чтобы мы ходили и проверяли только там вывески или незаконную рекламу, потому что э, предприятие занимается контролем и заблагоустройством города, обращаются жители относительно там кучи мусора во дворе, мы на это реагируем, относительно того, что не справляется со своими обязанностями предприятия жилищно-коммунального хозяйства, то же самое мы составляем протоколы, предписания начальников, э, начальникам ЖЭКов и так далее. Вот. Э, поэтому э, работа ведется в этом отношении. Там, где у нас есть обращение, мы выявляем, принимаем соответствующие меры. Э, то, что касается, опять же, безграмотности, ну, если в данном случае э, Отойду от вырезок, перейду к рекламным конструкциям. Реклама поставлена официально, но все крупногабаритные рекламные конструкции, бигборды, сетилайт у нас в городе на сегодняшний день незаконных нет. Все стоят законно. Если там какая-то ошибка там, в слове или в чем-то еще, ну, может это какая-то фишка рекламодателя такое тоже может быть. Ну и в данном случае ответственность за ошибку, за неправильность несет представитель рекламодателя. Мы не в состоянии вмешиваться в этот процесс и навязывать свою точку зрения. Если реклама алкоголя и табачных изделий запрещена, согласно действующего законодательства, то все. Во внешней рекламе мы этого нигде на сегодняшний день не увидим. Ну, еще раз хочу отметить то, что не хватает мне своего коллеги, начальника управления архитектуры и градостроительства, который бы помог мне ответить на какие-то вопросы. Не только вам, нам его также очень ну, не хватает. Да. Я ну, с ним что... на передоне встречалась, то его комментар в принципе есть в пресс-релизе, но все равно хотелось бы почути все так действительно живу, прямую мову. Вот. Законность рекламы находится под четким контролем, ну, в данном случае, нашего предприятия. Если что-то нужно разместить в городе, рекламную конструкцию, принимает решение исполнительный комитет Черниговского городского совета, опять же, процедура. У меня есть отдел, который является рабочим органом на подготовку соответствующих документов э, на предоставление э, на заседание из полков. Все это делается на бесплатной основе, обращается предприниматель. Э, если не противоречит действующему законодательству, мы выдаем соответствующий приоритет, который... Э, действительно на протяжении трех месяцев предприниматель за это время проходит процедуру согласования а именно первое это управление архитектурой и градостроительства второе если это общегородская там если земельный участок то представитель коммунального предприятия Зеленстроя, или мы будем брать там начальника управления жилищно-коммунального хозяйства, э, вот, э, ГАИ там, где это необходимо, э, и баланса утримывач э, примешения, если это на коммунальном там здании, э, сооружении. После вот этих всех согласований приносят нам э, этот разрешительный документ, мы готовим э, всю документацию на рассмотрение исполнительного комитета. Ну и я вам скажу, что обсуждение э, размещения рекламы проходит э, очень, так сказать, э, живо, да, то есть не просто одобрямцы проголосовали э, и Александр Владимирович Соколов уделяет должное внимание. Также заместители, на которых беспокоит там эстетический вид города. И э, порой вот э, те э, рекламные конструкции, которые прошли, прошли, согласование там архитектуры и всех соответствующих служб, ну, э, исполком э, считает, что вот тут э, нет необходимости размещать рекламную конструкцию, они просто не голосуют, снимают с рассмотрения. И ну, я, я считаю, это в первую очередь говорит о том, что власти не безразличны. Вот. И хочется сказать, что на сегодняшний день э, проходит регуляторную процедуру процедуру концепция развития рекламы в городе Чер... Чернигове, которая висит на сайте черниговского городского света так что можете ознакомиться давать свои предложения и в июне месяце она будет принята на заседании исполнительного комитета после чего в соответствии с концепцией ну, есть у нас центральная часть города где достаточно на сегодняшний день много крупногабаритных рекламных форм типа билбордов да, есть предложение их поменять в течение определенного времени. Что-то там мы распишем до конца этого года, что-то до конца следующего на более современные конструкции, динамичные и менее габаритные. То есть сейчас у нас размер идет 6 на 3, битборда плоскость. Мы предлагаем 2 на 2, 2 на 3 типа скро или такие вот электронные конструкции, которые у нас сегодня стоят, представлены они фирмой Scarlett. Я думаю, каждый знает, где они расположены. Но работаем мы в этом направлении. Если есть какие-то предложения у представителей общественности, общественных организаций, журналистов, а также просто жителей нашего города, пожалуйста, мы открыты к диалогу, всегда э, при, принимаем людей, выслушиваем предложения, ну и дальше, естественно, я э, готовлю эти предложения на рассмотрение э, своему ру, ру, руководству, вопросы обсуждаются и принимаются определенные решения нужно городу это или не нужно и вывески прочее это все относится к реконструкции фасадов и оно подлежит обязательному согласованию в Киеве паспортизация допустим идет, паспортизация осуществляется головным управлением по контролю над благоустройством места Киева и то что со стороны власти у нас никто не контролирует эту ситуацию, это не есть хорошо и не должен определять тот, кто там в магазине там сегодня сидит, каким будет у него фасад. Потому что мы иногда видим историческое здание, меня вот поражает проспект Мира, вот эти здания, которые строили немцы, вот как эти площади. Там повыбивали эти двери, там где были окна, повыбивали двери, поделали какие-то заведения, там, неизвестно что уже, где вывески висят. То есть в городе этот вопрос просто не контролируется никем, на самотек пущен. Не согласен. Нет, да, не мужчину, согласен, с да. вами. В городе вопрос, я же вам уже сказал, что по поводу... Это мое, я, я свое мнение По поводу фасада. По поводу вывесок и фасада. Архитектура и градостроительства. Да, по закону. Этот вопрос контролируется. Если что-то где-то не так висит, не есть ли наше предприятие по контролю за благоустройством города которая тоже, я уже... Э, Все фасады называются управлении архитектурой. Управление архитектурой, безусловно, и вывески тоже. Тут речь шла о том, что не нужно... Не всегда нужно применять штрафные санкции. Безусловно, с вами в этом полностью согласен. Но есть, допустим, предприниматель, который, если сам нет у него тямы, как вот это вот повесить и оформить, он обязательно пойдет в рекламную агенцию, где тоже сидят ответственные сотрудники, возьмут с него 20 гривен, что-то нарисуют, отправят и будут ждать жирного какого-то клиента которые вот э, рекламные агенция, сотрудники внимательно отнесутся, если это будет э, общая наша идея и общая наша задача, как э, предпринимателя, так вот э, тех людей, которые работают в рекламном бизнесе. У нас один город, мы должны не просто декларировать любовь к нему, а должны это показывать на деле. И на каждом этапе будет ответственно каждый выполнять свою Работу. Вот тогда ну, будет порядок. Простой, простой а выражу. если кто-то э, повесит какой-то э, баннер несогласованный, сделает там пять ошибок, ему просто лень идти куда-то, где-то что-то согласовывать и делать. И зачастую, ну, э, есть добросовестные э, предприниматели, к нему пришел, говоришь, вот тут незаконно, некрасиво, сними, пожалуйста, кто-то даст, снимет, процента 80%. Пойдут в архитектуру, закажут в рекламном э, агентстве там, бакет этой вывески, согласуют и сделают как подобает. А есть, которым придешь, им предъявляешь, а он чуть ли не посылает на три буквы. Вот, вы понимаете, есть такое тоже. И, и с этими людьми мы тоже боремся. Их же методами, вы понимаете, что это Более жестче, более жестче. Если будем посылать, оно в посылах. есть такие радикальные веры, которые мы тоже и не буду я о них здесь Если все-таки управление архитектуры согласовывает реконструкцию плохой, конечно то как мы получили в городе то, что показала Виктория Сидорова на сегодняшний день? Я опять же зашибка. Игорь, когда э, выводятся в данном случае магазины на первом этаже или офисы, да, э, когда э, проходит процедуры э, выведения с жилого в нежилой фон, делается проект, изначально да проект с той вывеской, с тем фасадом, которая вот она изначально предполагалась. Проходит согласование. А дальше, допустим, вы собственник, вы занимались там э, сами коммерческой деятельностью. Потом вы подумали и решили, что вам выгоднее сдать в аренду, нежели заниматься там бизнесом самостоятельно. Это следующая реконструкция фасада происходит. Он сдает в аренду, у нас законодатель это не предусматривает, чтобы если раньше было у нас управление торговли, которое там выдавало раз, разрешение для того, чтобы поменять один вид деятельности, на другой поменялись арендаторы нужно было прийти и согласовать тот или иной вид деятельности то сегодня это все упростилось и арен... арендодатель он сдает в аренду арендатор берет в аренду и он пробует заниматься там бизнесом и я например вот видел мой избирательный округ и проживая в районе улицы Комсомольска есть первый Тяжелое помещение э, на первом этаже, э, первая бывшая квартира. На протяжении года поменялось пять арендаторов. Естественно, он не будет идти в архитектуру, согласовывать, вкладывать деньги, если завтра у него не пойдет там бизнес. Вплоть до того, что предпоследний арендатор был вот это вот интернет-кафе, где мы знаем... Э, занимаются организацией игрового бизнеса, и тоже там оно у них не пошло, и поменялся на какого-то другого. Вот в связи вот с этим, тут нужно включать механизм контроля, со стороны контроля за благоустройством, и э, вменять какие-то штрафные санкции. И опять же, я говорю, что я не в состоянии все охватить. Потому что людей не, не, не хватает. Если есть какие-то обращения, предложения э, общественности, журналистов также, пожалуйста. Мы открыты, мы рассмотрим. Вот предложение было по поводу э, того, что должна быть э, отработана какая-то единая форма, да, которая бы подчеркивала нашу историю, была бы э, приятна и как-то привлекала туристов. Это тоже все в процессе обсуждения. Пожалуйста, двери открыты. Предлагаю Управление культуры, управление стратегического развития и туризма. Ну, э, э, наше предприятие, ну, помимо всего прочего, я еще являюсь депутатом Черниговского горсовета, три созыва подряд, да, и я в состоянии предлагать с разных сторон э, то видение, которое действительно, оно необходимо и нужно городу. Если мы э, со всех сторон не приложим свои усилия и и не будем, как, не бороться, а, а заниматься этим вот э, всем вместе, то результата не будет никакого. Артем Юрьевич, ну все-таки я вот на стирку набрал запрос в интернете, и тут написано, любое изменение в решении фасада включая замену отделки, колористическое решение, размещение рекламы элементов, информационно-коммуникационных систем и технологического оборудования подлежит обязательной паспортизации. Это комментарий. Я не не говорил, что я архитектур, он управление архитектуры и градостроительство. К сожалению, был бы сейчас Сергей Калюжный, он бы более четко и тонко дал комментарии и ответил на вопросы журналистов. Как бы он давал комментарии, я что меньше 10% утверждают 50%. с ним. Вообще в управлении архитектуры меньше 10% Мерус предпринимателей да, какие-то утверждения о согласовании. нас в городе, в городе такая у проблема. Нести, проблема. У нас да. все просто, это и у вас не дорабатывает Ну, вы знаете, Игорь, я хочу сказать, что если в частности нужно э, повесить э, вывеску э, нашему предприятию, да. то я иду в управление архитектуры и согласовываю. Для того, чтобы э, было мнение главного архитектора, э, и оно... Якби була естетична. А вопрос, хто согласував війську на тієї поліклініки? Ніхто не може військові. Ви ж казали, що меру нашому не байдуже це питання. Він же ходить там по цій вулиці, дивиться на дороговказ і вона ж все рівно версить. Далі проводиться Заньковецької взагалі, боються на рік згадувати. Дослухайте до кінця. Чотири варіанти нас. Значить, Зеньковецька пишуть, Заньковецька, Занковецька без м'якого знаку і там з двома м'якими знаками. Ну, так, вулиця Семашка, пишуть на Масонах, вулиця Семашка, вулиця Семашка. Ну, те, що люди не знають на честь кого там вулиця, це назва то зрозуміло. Але ви самі розберіться, бо один був дитячий письменник, інший був лікар. Ну, честь кого или что-то за В данном случае я обращу на это внимание. Естественно, название улицы или там переименование, оно принимается решением сессии городского света. А некоторые некомпетентные сотрудники, исполнители, как вот в рекламе, и в бизнесе, и в нашей жизни, они не полностью правильно выполняют поставленные задачи и свою работу. Они не посмотрели в тот документ, где написано правильно, без ошибок, и в честь кого названа та или иная улица. Вот поэтому есть такие казусы. Плюс... Есть ситуация, где там частный сектор, кто-то самостоятельно заказал там табличку и вывеску с названием улицы и сделал там ошибку. Если это название улицы э, расположено на коммунальных помещениях, то в данном случае э, ответственность несет управление жилищно-коммунального хозяйства. Вы Мы не сейчас мне речь, сказали, не может быть, я не все запомнил. Давайте в рабочем порядке вы мне конкретно скажете, там, молодшего-молодшего, да, магистратская-магистратская. Я не думаю, что на, протяженно, на протяженности всей улицы повторяется вот эта вот ошибка. Может, на каком-то единичном доме, я да? Нет, это друг в указанники. Вот. Дорога дорогоуказатели да? Давайте вы мне еще раз скажете, и да, это жилищно-коммунальное, управление жилищно-коммунального хозяйства, я как без внимания это не оставлю. Конкретно вот по улице. два роки тому еще сказал. Ну, вы знаете, Игорь, мне в управлении торговли в управлении первый, раз обсуждаем и общаемся на этом. В управлении споживчего рынка... заботы, инши турботы там, по-моему, вопросов, если у вас иногда, может, возникали, я в Давайте спільними Свої... дійсно зусиллями прив... привертати Вані, увагу до цих моментів. Відвічали. Говорити про це, повідомляти, писати статті, також вивішувати в інтернеті ці вивіски з помілками. Пожалуйста, я І... зі своєї сторони готов будь-які пропозиції, навіть які не стосуються непосредственно діяльності моєї предприятия. Ще є запитання Сергій Кириченко, газета «Сім днів». Пане Артеме, на ваш думку, чи не перенасичений центр міста у нас оціми алгоритмами та рекламами на сіянами, про які ви згадували, Чи есть ли еще усилия, которые можно задавать? И сколько заявок было не задумано, например, в течение прошлого года, или всего, отмечено людям в размышлении? Сергей, я сейчас четко не готов назвать статистику, скольким людям отказал исполком размещение рекламы. А приблизно это 50 на -50, But... 50, 50? Нет, mm -hmm. я скажу даже если в процентном соотношении, это в процентах ну, 70 на 30. 30 видмовых, да? Нет, Да, 30 и 70 э, далее, но это э, в общем количестве, я не беру крупногабаритное, это там и растяжки, и троллы, и баннеры, и холдеры. Э, в данном случае, относительно того, что много-немного, э, сейчас проходит регуляторную процедуру концепция развития рекламы в городе Чернигове, именно после принятия концепции мы будем определять, ну, где-то нужно убрать, индивидуально будем рассматривать каждую рекламную конструкцию. То есть есть и желание, и, и воля для вот этого. Mm -hmm. Будь ласка, наступні запитання. Ще одне э таке да, маленьке запитання. О, о, Скажіть, о, о, чи узгодили е ту рекламу, яка була біля технополісу? Тобто незаконна конструкція, яку хотіли демонтувати. Що зараз з цим? Її демонтували, так? Рекламна да? конструкція в, в четвер. Прошлое дату я вам сейчас 16 мая ее демонтировали, так как она расположена, размещена, была несколько. Я хочу сказать такой момент, что та организация, а их достаточно много компетентных, которые и с рекламной стороны, и с контролирующих городских органов, должны все-таки элементарные ошибки, которые мы видели сегодня, контролировать. Это если мы знаем, что люди, которые просто хотят зарабатывать деньги, делая вывеску, это одно дело. Но есть лицо города, есть люди, те же самые туристы и жители, которым было не совсем приятно, когда там Ебана Полуботка через Лея, Полуботка, правильно. А что касается общественности, да, можно там открыть какую-то страницу в интернете, ВКонтакте или где-то, чтобы взяли это все туда. На сайте мисс Ковера. Да, запрос, это вообще замечательно. <связать> вот и не надо никого садить, никому оплатывать. Это все работало в автомате и, и, просто было сразу реально это контролировали. А контролировали элементарно давать лицензию этой рекламной компании, которая занимается изготовлением этих коммунистов. Ну что лицензия? На нет лицензии упростили все эти, все эти разрешительные процедуры. Замечательно, тогда на уровне местного решения вы имеете право это принять. Если держава не будет убрала, то вы